Всем привет, с нами Настя ЛПС. Не обращайте на посторонние звуки. А это будет не сериал, а обзор на моих ЛПС. Я не буду тянуть. Погнали! Вот, конечно же, мой официальный ЛПС. Скоро я сделаю новую аватарку с этим ЛПСом. Этот ЛПС мой основной. Вот такой ЛПС. Это был мой первый ЛПС оригинальный, поколение G7. Вот такой вот классненький. Вот такой ЛПС. Это коала либо же ленивец. Я не знаю. На пусике у него молния. Здесь дырочка. В принципе, хороший ЛПС, но шарнир не пружинит. Такой ЛПС. Это поколение G4, G3. Точно я не знаю. Вот такой вот ЛПС. Он не оригинальный. Это 3D-шка. Заказывал я его на Тему. Вот такой ЛПС. ЛПС это мой новый. Я его покупала, неделю назад. С дырочкой на лапкой. Чуть-чуть краской измазана. Мне он нравится. Хорошенький. Такой ЛПС идет в наборе с этим вот ЛПСом. Он чуть-чуть не стоит. Хороший ЛПС, мне он нравится тоже. Вот такой ЛПС. Это вы, наверное, знаете этот набор. Он идет вот с этим котенком. И вот с этой вот таксой. Вот этот песик очень классный, мне он нравится. Но он у нас не основной, играет роль за подружки. Такой песель. Я его отреставрировала. Я его вчера акриловыми маркерами пыталась отреставрировать. Но вы, наверное, не понимаете, что это было там за белое. Вот эта белая была замазка, которая уже отмывалась. То есть я ее только недавно отмыла. Песик тоже не оригинальный, заказывала я его тоже на Тему. Такой заяц шел в наборе с этой собачкой и вот с этой пандой. Мне чуть-чуть не нравится. Тоже поколение G3, G4, не знаю. Он, конечно, красивый, но как за пэта я его чуть-чуть не воспринимаю. Вот такая собачка. Играет роль за маму. Вот такая вот дырочка. На хвостике написано. Тут на лапке и на хвостике что-то написано. Песель очень хороший, мне он нравится. Короче, он прикольненький. С молнией на ушке. Не ДЛПС. Короче, заказывал я ЛПСов, на которых можно делать лак. Это не вот эти ЛПС, которые уже разукрашены принтером, а вот полностью белые просто. И то есть я его пыталась сделать лак, но это был не лак. Вот такой хомяк ЛПС. Тоже не оригинальный, заказывала я его на Тему. Кстати, это были мои первые ЛПСы. С дырочкой на лапке. Скоро я его добавлю в сериал. Очень классный.
Такой лак. Это был мой самый первый лак. Довольно классный. Я его покрыла блестящим лаком. Я, конечно, над ним очень старалась. Я делала его неделю где-то. Я пыталась сделать белые глаза, но не получилось, они стирались, поэтому вот так вот. Такая панда. Ну, я вам показывала, с кем она шла в наборе. Мне она тоже чуть-чуть не нравится, тоже не оригинал. Рыбка шла в наборе с сурикатом, либо же кто это. Отклеила я ему хвост, потому что он оторвался. Очень классный. Такой LPS. Это был мой самый первый LPS, можно так сказать. И он самый был моим любимым. Он не оригинальный, я его заказывала. Но тогда я думала, что он оригинальный. Но сейчас я поняла, что нет. И это мой последний LPS на обзоре. Вот такой вот LPS. Тоже первый. И он не оригинальный. Можно увидеть по его печати. Я его любила тогда. Но потом я начала любить вот этого черненького. Он был моим любимчиком. Но этот LPS стал моим... Ну, когда у меня не было вот эта вся куча LPS-ов, он был в конец моим любимым. Но сейчас мне он чуть-чуть не нравится. На этом обзор кончим. Всем пока!